Ребята, всем привет! В сегодняшнем видео поговорим о педалях. Попал в руки мне вот такой велосипед. Жалуется на какие-то посторонние звуки в районе педалей. Это может быть педали, могут быть педали, может быть каретка. Сначала разберемся с педалями. Сразу я посмотрел, что присутствует вот такое радиальное биение, то есть осевое биение и радиальное. Вверх-вниз перемещаем, оно все вправо-влево все ходит. Первым делом, что нужно, это снять педаль с велосипеда. С правой стороны, как известно, у нас идет правая педаль, то есть правая резьба, с левой стороны левая резьба. Здесь может быть и на 14, и на 15 ключик. Здесь вроде бы 14, сейчас посмотрю. Да, 14. Так, с правой стороны будет закрутиться влево. Здесь не сильно они затянуты, эти педали. Попробуем снять. Ключик широкий зашел хорошо. Смотрите, это вот широкий ключик. Бывает, что они не заходят, потому что очень мало места между педалью и шатунами. Этот зашел нормально. Так, скину я эти педали, пойду в гараж, и там мы разберемся. Важно еще смотреть сразу, в каком состоянии резьба в шатунах, особенно если они алюминиевые, и на самой педали. Вот смотрим здесь резьбу. Резьба нормальная, как и в самом шатуне. Но вот люфт, видим люфт. Слышно, даже слышно. Так, снимаем вторую и гараж. Так, вот наша педаль, снятая с велосипеда. Я уже говорил, ощутимы и осевые, и радиальные биения. И вот я кручу ось, и смазки я там не ощущаю, если честно. Педаль стояла несколько лет на велосипеде, немного на нем ездили, но все же разберем. Значит так, любую педаль, чтобы разобрать, нужно добраться до гаек, и контргаек, и конусной гайки. Так, вот этой конкретно нужно снять вот эту вот крышку. Ключик вроде бы на 14. Так и есть. Откручивается легко, потому что не сильно закручена сама крышечка, здесь алюминиевая. Так, первую детальку сняли. Смотрим, что в середине. В середине у нас может быть два варианта. Первый вот такой, а второй, когда вот оно все завальцовано. Здесь нет гаек, просто забито. Сейчас покажу. Есть у меня вот такая вот педалька. Демонстрацию вам покажу, как выглядит завальцованная, забитая педаль. Это случается как в дешевых, так может и быть в фирменных велосипедах. Так, смотрим. Тоже крышечка. Будет видно или нет. Но там ось, стоит такая шайба, ось ударена и развальцована, и она уже не разбирается. Если вот такая вот фигня у вас, так можете сразу эту педаль выбрасывать, потому что ее уже отремонтировать никак не удастся. Вот хорошо видно завальцовка. Так, к счастью, у нас вот наша педалька с велосипеда не завальцована. Будем ее разбирать. Для этого нам потребуется или такие вот трубчатые ключи, тонкостенные, или может быть головки, тоже тонкостенные. Но конкретно эта вот гайка, насколько я вижу, здесь на 12. Режимная гайка на 12, берем ключик на 12. Так вот не заходит. Можно эту вот трубочку взять, можно вот так вот накидная часть зашла. Так, здесь вот фиксируем
там где мы откручивали педаль, это место. Можно в тисочке зажать, но там нужно смотреть, чтобы резьбу не замять. Потом будет тяжело закрутить. И откручиваем. Резьба здесь обычная правая. Опа, все. Отжал я. Обычная правая резьба. И гаечка здесь на 12. Ну, я потом вам покажу одну педаль. Так там гайка на 11. Вообще нужно еще и найти ключика такого на 11. Хотя у меня есть их штуки 4 в наборах. Практически в каждом наборе сейчас на 11 есть. Так, резьба правая, откручиваем влево. Так. Вторая запчасть. Лучше все слаживать в одно место, чтобы потом не искать. Так, затем что мы видим? Затем у нас есть штопорная шайба. Вот лично я считаю, что это одна из самых важных деталей в педали. Штопорная шайба для чего нужна? Для того, чтобы можно было заштопорить соединение между конусом и гайкой прижимной, чтобы оно не чтобы конус не прикручивался, не зажимал педаль. Вот она стоит между конусом и этот прижимной гайкой, которую мы только что открутили. Легко ее вот так или переворачиваем, не выходит, или снимаем так вот ножиком или отверточкой. Но я вижу, смазка здесь, масло было обычное машинное. Так, вот как выглядит вот эта гайка. Не гайка, а штопорная шайба. По боках мы видим вот такие вот выступы в середине. И также на оси педали есть такие вот проточки. Сейчас вы увидите, в которых эта шайба стопорится. С этой стороны и с этой. Ну еще может быть обычная такая стопорная шайба с усиком посередине, и здесь проточка одна. Ну здесь вот такое. Далее нам нужно отжать вот этот конус. Ну здесь, насколько я вижу, даже не знаю, насколько там, может быть на 14, но этот конус уже должен легко открутиться. Так, есть у меня еще тоже так, это набор вот таких трубочек. Ну, они качество паршивое, но свои такие, если функции, если не сильно закрутить, они исполняют. Вот легонько идет. Все, откручиваем. Так, и сразу нужно смотреть, чтобы не потерять. Сейчас не разлетелись шарики или там подшипнички. Так, сняли мы вот этот конус прижимной. Ну, скажу честно, конус в хорошем состоянии. Так, фокус. Ну, как мы видим, конус в нормальном состоянии. Здесь нет такой выработки, нет канав, нет трещин пока что. Ложим в сторону к запчастям. Ну и далее у нас видно маленький подшипничек. Сейчас мы его достанем. Опа. Подшипничек достали, даже целый, что очень странно. Здесь мы видим, именно в этой педали, здесь металлическая чашка, такая как в переднем колесе, в которой упираются вот эти вот шарики. И вытаскиваем ось, саму ось педали. С другой стороны тоже есть чашка металлическая, то есть стальная, я хотел сказать. Так, и подшипничек с внутренней стороны. Так, в данной педали можно увидеть, что эти подшипнички одного размера. Так, еще здесь присутствует на этой оси небольшой такой вот пыльник. Он от больших кусков грязи защищает, но от воды или там мелкой пыли, наверное, нет. Ну и сама ось. Вот ось без всех запчастей. Сразу нужно контролировать вот эти вот места, это вот место, где ходят шарики. Нет ли здесь борозд, выработки какой-то
вмятин. Потому что если оно вот уже такое, как я говорил, нужно будет ось менять. Но ось менять или вот новая ось. Это не совсем и вот даже на другой длины, но ось менять невыгодно вообще, потому что ее цена больше половины педалей новой оси. Так что лучше или там старую, как-то, если она не замята, поставить на место и с новыми подшипничками, или купить целую новую педаль. Так будет намного выгоднее. Ну, попротираем это все. Так, воспользуемся нашей самодельной ВДшкой. Так, на это место я уже попшикал. И еще подшипнички. Ну, может, установлю новые. Эти не буду устанавливать. Также пыльник. Хотя они в нормальном состоянии. Шарики не стали квадратные. И они еще есть. Ну, также встречается. Даже это не то, что встречается. Почти сейчас поголовно, что на педалях стоят шарики насыпом. Нету такого вот подшипничка с сепаратором, а стоят сами шарики. Или же может быть, как вот этих вот педалях, это под старые минские втулки пластиковые. Так, повытираем это все мы хорошенько. Здесь повытираем. Ну, еще я добавлю, что смазки здесь не было. Но все работало без смазки. Вот конус, посмотрите, в каком состоянии конус. Это, если честно, я сам удивлен, что он в таком состоянии. Это синие с перчатки. Совсем не изношен. Так, посмотрим здесь и здесь. Так, хорошо брызгает. Протираем. И это все дело соберем. Так, состояние нормальное. Педали, они хотят единственное, это хорошей смазки. Хорошей смазки и нормальной сборки. Так. Это дело мы сделали. Теперь будем смазывать. Еще интересное. Вот диаметр шариков. Здесь он 4 миллиметра. Так, шариков в диаметре 4 миллиметра. Для педалей встречаются у нас подшипнички двух видов. Здесь я взял. Вот. Есть подшипники чуть меньше, чуть больше. Вот сейчас скажу примерно. Меньшего диаметр 18, большего диаметр около 20 миллиметров. Вот тот, что стоит, его тоже 18, это меньший подшипничек. Здесь диаметр 18 около, там чуть больше. Но если у вас нет таких подшипничков, не отчаивайтесь, берете вот простой подшипник на руль, и разбиваете его и сами шары ставите. Диаметр шарика вот этих вот подшипничков был 4, здесь вот тоже самый диаметр, тот же. Вот этот подшипничек, у него 16 шариков, на одну педаль хватит вполне. Так, будем собирать. Значит, сейчас я намажу обильной смазкой. Буду использовать вот такой вот Mobil Grease. Так, сначала с внутренней стороны. Так, теперь берем подшипничек и ставим его шариками вовнутрь. Шариками вовнутрь.
Главное, не ошибитесь, какую сторону ставить, потому что если будет наоборот, то вот этот сепаратор, он металлический, он сразу сомнется. Далее смажем ось. Сначала ее вытерем. Так, ось в нормальном состоянии. Дадим смазки на подшипничках, на месте, где будут ходить подшипники. Далее одеваем пыльник. Вот он зашел хорошо. Следующим шагом одеваем саму педальную ось. Так, ну и еще нужно смазать с противоположной стороны. Вам скажу, что такое, что вот в дешевых велосипедах перебирать эти вот педали, колесные втулки нужно очень часто, потому что защита от влаги, от пыли, от грязи, скажем так, здесь вообще отсутствует как класс. Постоянно оно поддается воздействию этого всего и очень быстро ломается. Так, далее наш конус прижимной, конусная гайка. Закручиваем ее до упора. О, закрутили. Пробуем, как крутится. Но перетягивать не следует, как и не дотягивать. Затем одеваем стопорную шайбу и прижимную гайку. Ну, видите, конус я вообще от руки закрутил и пробую вот осевое биение вот туда-сюда. Не должно быть биения. Легонько это все закрутил от руки. Теперь нужно прижимную гайку. Так, ключик здесь на 11 был. Вроде. А, не на 12, это на 11 другой педаль. И это все затягиваем помаленьку. Мы уже его не перетянем, потому что стоит стопорная шайба. И она не дает прижимной гайке крутить конус. Далее берем ключик на 14. Так. И закручиваем. Можно другой стороной. О! Все, очень хорошо. Так, затем смотрим, не пережата ли педаль. О, педаль супер. Уже слышно, что есть смазка, а не так, как раньше. Зажимаем пробочку легонько, потому что крышечка алюминиевая. Вытираем лишнюю смазку. Здесь и здесь. Все. Совсем другое дело. Этим же макаром можно разобрать и другие педали. Но вон, покажу вам такую вот еще. Пробка здесь просто вытягивается. Здесь вот втулки пластиковые. Здесь нету конуса, здесь нету шариков. Ничего такого нету. Что интересно, вот прижимая гайка на 11. Так, сейчас открутим, посмотрим на конструкцию этой педальки. Так, то же самое. Прижимная гайка. Далее вот так не пойдет. Нужно трубочку вот эту на 11. Она тоже легко откручивается, потому что она сильно не зажата. Вот. На 11. Одна гайка, вторая гайка такая же. Стопорная шайба. Ну и просто ось раз снялась.
пыльников никаких нет. Вот смотрите, как она выглядит. Это здесь практически такой прямой угол. Ну, еще вот болезнь вот этих педалей. Часто вот здесь вот обломаются они. Именно вот эти. Вот эти длинные нет, а эти обломаются. Ну и что в середине? Здесь вот пластиковый, обычные пластиковые втулочки с одной и с другой стороны. Вот мы видим. Ну и еще интересно, что вот эти педали оригинальные минские, когда-то вот на пластиковых этих втулках они дольше ходили, нежели вот эти. Потому что пластиковая втулка более долговечная, нежели вот этот вот подшипничек вот именно в этом узле. Может, при других нагрузках оно быстрее будет выходить, но здесь педали эти ходили очень долго. Ну и также собирается. Просто сунули педаль сюда, ось, гайка, шайба стопорная и контргайка, и все. Вот эта педаль уже плохая, потому что здесь, видите, резьба слизана, завальцована. Когда вкручивали ее, так криво пошло и уничтожили резьбу. Ну, на этом все, ребята. Спасибо за просмотр. Подписывайтесь, ставьте лайки. Пишите, что вас интересует. Будем снимать. Пока зима, есть время. До свидания.